Для того, чтобы это стало памятником, нужно еще очень много потрудиться. Уже большая очень работа проделана. Делаем проект. Десятки людей принимали участие в том, чтобы все, о чем мы говорили, состоялось. И чтобы этот символ был не только эта часть этого символа, но чтобы он был глобальный, наша задача, чтобы памятник был действительно достойный. И очень правильно сегодня было сказано, что это для будущих поколений, для детей, за которыми будущее. Я думаю, что настоящее, хорошее будущее нашей страны. Мы все переживаем за него. И пример памятник тому, что -то, как их отцы, их деды свою страну защищали, отстраивали и будет эта прекрасная машина таким фирмам. Для меня человек, который делает все, чтобы будущее в нашей стране было как можно лучше, как мне кажется. Я еще раз вам хочу обещать, что мой порядок в Верховной Раде наведем. Все будет в порядке. А самая главная задача для меня, как живет наш конкурс, там, где вы избирали меня, и я буду делать все, чтобы в первую очередь здесь было как можно лучше, чтобы все программы, программы социальные реализовывались у нас с вами. Звісно, всі вміють. Як їздили, відвозили від вас допомогу, то ми бачили, що заходили в такі хати, які живуть вже за пределами. Живуть як настоящі афганці, не воїни афганці, а ам... жителі Афганистана. Это точно. І зараз стоять такие вопросы, я думаю, що є кудись, як і здоров'я. Ви вже знаєте, що ми завжди намагаємося допомагати.